Короче, ребята, всем привет! Сегодня будет озвучка Шкибиди Туалета, где камерамен, Титан Улучшенный и Спикермен против Джимена начали играть, короче. Погнали. Сейчас с самого начала. О нет, только не меня. Нет, пожалуйста. Ха-ха-ха. Собираемся, армия. Скоро придет Джимен. А вот и он. Им наступит конец. Не тут так было. Эй, вы куда? Ты сам справишься. Опять струсили. Я один справлюсь. На! Тебе конец. Не трогай его. Получай. Ай! Иди сюда. Тебя надо смыть. Ай! Смывайся, ну же. Ай! Ай! Титан, спаси! На! Получай! На! Отвали от него! На! Что со мной не так? По-моему, он сдох. О, нет. Камерамен, спасайся! Нет! Ой, что мне делать? Спикер Титан. Камерамен Титан. Со мной все хорошо. Нет. Такая озвучка. Надеюсь, вам она понравилась. Всем пока. Пока всем.